Угадай, кто? Приключения Вуди и его друзей. Ковбой Вуди. Режиссер Пол Смит. Художники Лес Клайн, Эл Коу, композитор Уолтер Грин. Продюсер Уолтер Ланс. Бродить по прериям нравится мне, шпорами звеня скакать на коне. От кактуса до кактуса смотрю я вокруг. Пес в пустыне мой лучший друг. Всегда хочу ковбоем быть, мне приключений не разлюбить. Руки вверх! Старайся дотянуться до неба, дятел. Я забираю себе твою клячу. Прощай, мой старый друг. Заткнись, Плакса. Прекрати реветь раз и навсегда. Тебе это так просто с рук не сойдет. Правда? Чтоб я лопнул. Но! Это он. Куда он подевался? Разыскивается Дёрти Макнасти. Вознаграждение $1000. Так значит, этот противный бандит украл моего коня. Вознаграждение $1000. О, мой конь! Где этот парень, который тебя украл? Погоди, у меня грязный конократ. Я бы попросил настоящего Дёрти Макнасти встать! Попался! Не вздумай еще раз попытаться сбежать. Ты теперь моя лошадь. Возвращайся обратно в бар. Вы здесь поблизости дятла не встречали? Да, он побежал в ту сторону. Стой! Здесь происходит что-то странное. Dead rat, that confuser hunting him.
Джекпот! Попался! Ну ладно, дятел. Ах, вот в чем дело. Ты охотишься за вознаграждением? Что ж, прежде чем получить его, ты произнесешь свое последнее слово. У тебя есть 5 центов? Лимон!